Всем привет! Сегодня я хочу вам показать одно хорошее средство от першения в горле и кашля. Оно очень калорийное, поэтому рекомендую его вам использовать 3 раза в день вместо завтрака, обеда и ужина. Итак, берем банан, режем его меленько и бросаем в нашу емкость. Так, сюда же мы добавляем 2 чайные ложечки какао-порошка, так, половина ложечки соды, ну вот так примерно, 1 ложечку меда, чайную ложечку, и добавляем молоко. Где-то половина стаканчика для начала. Теперь берем блендер и все это взбиваем. Теперь можно чуть больше добавить молока. Где-то доведем массу до 200 грамм. И еще раз все, что нам остается, да, теперь перелить в кружку и поставить в микроволновку примерно на 1 минуту. И вы получите прекрасное средство на каждый день. Вы вообще забудете на 90% обо всех последствиях простуды. Всем хорошего здоровья, приятного аппетита. Пока.